Всем привет! Снова я решил попробовать половить на карьере. Вчера живца наловил, жерлицы расставил. За вечер была одна поклевка, но холостая. Видимо, мелочь какая-то взяла. Причем была на мелководье. А вот сейчас приехал, смотрю, на глубине флажок горит. И то один только. Ладно, сейчас будем проверять, что там у нас. Есть, может, опять холостая. Думал ехать на озеро. Сегодня придавил морозик. Не знаю. Сейчас подумаем. Ну ладно, сейчас идем проверять. Ну вот, ребята, размотка полная. Ну, вчера тоже была полная размотка, а что толку? Живца как будто облизали. Ладно, сейчас посмотрим, что у нас тут. Надеюсь, лунки не замерзли. Сегодня минус 15. Ну так, чуть-чуть есть. Вот нормально. Что-то похоже, там никого нет. Что легко идет. Никого. Никого. О, живца нету. Понятно. Она двойник развернула. И упал. Ладно. Перезаряжаем. Блин, камера замерзает. Блин, пока лунки бурил рядом. Сработала жерлица. Ну, что-то немножко разматывала, перестала. Бросила. Блин, ребят, камера замерзает. Не мотает. Я уже аккумулятор поменял. Давайте будем проверять, что. Мне кажется, опять шипзик какой-то сбил. Никого. И живец на месте. Но обсосанный. Ладно. Ставим дальше. О, рядом еще одна сработала. Ладно, пусть там загрызет хотя бы нормально. О. Ладно, посмотрим, что будет. Сейчас тут перезаряжу, потом тут посмотрим. Ну тут тоже сбила, но не мотает. Похоже, тоже бросила. Может, даже одна и та же, потому что жерлица рядом. Сейчас посмотрим. Нет, что-то вроде там шевелит. Леска шевелится.
Ну что, и встала. Ну, что-то есть. Ну, такая полкилошная. Ну, хоть что-то. Ладно. Перезаряжаем. Ребята, у нас сработочка. Не прошло 15 минут. Не знаю, камера сядет, не сядет. Мороз. Ладно, подойду поближе, тогда включусь. Ну что, мотать не мотает, и размотки нету. Опять сбила. Желез-то вроде нормальный. Не сбивал до этого. Ну не, что-то дергает. Мелочь. Ладно, не буду ждать, а то опять заглотит. Видно, что мелочь. Потащила. Да, не крупная. О, вообще шнурок. Ну, такой вообще шипзик. Да, вроде за край. Сейчас отпущу. Ладно. Ребят, только тут зарядил. Тут же опять сработка. Недалеко. И тоже не мотает. Видимо, тоже шнурок. Извините, как могу, так снимаю. Камера замерзает. Ладно, посмотрим. Что ждать-то? Опять шнурки эти долбаные задолбают. Он тянет потихоньку. Потихонечку тянет. Нафиг. Ну да, опять шнур. О, такой же, блин, заглотил. Козел. Ой, блин. Ладно, сейчас попытаюсь освободить. Ну что, ребят, немножко живцов подловил. Больше поклевок щуки не было. Вот чем хорошо на карьере здесь. Сижу в машине, все жерлицы видно. В машине тепло, мухи не грызут. Поклевку увижу. Ну что-то не берет, не хочет. На улице-то мороз поджимает. Ладно, будем ждать. Может, будут поклевочки еще. Съездил на пару часиков домой. Вот приехал, смотрю, 2 сработки. И как раз сработали те жерлицы, которые я переставил.
Ладно, сейчас посмотрим, что там. Может, опять шнурки. Ладно, подойду, включусь. Ну что, ребят, первая у нас полная размотка. Ладно, посмотрим, что здесь. Ох, ветер. Или сидит кто-то, или траву затащила. Грамм 600 такой. Но травы намотал. Мама, не горюй. Ладно. Давайте посмотрим, что на второй. А тут не полная размотка. Вообще не размотала. Там, похоже, никого нету. Ну, похоже, затащила. Или нет? Идет. А, затащила. О, там пучок травы какой. В лунку не лезет. Чем бы горик поменять бы. Она там травы. Короче, траву тащим. О, и тут щучка. Ну, здесь уже более-менее под килошку. О, зато травы сколько. Ну да,
где-то грамм 900, наверное. Ну, кое-что. Ладно, перезаряжаю. Короче, поклевок больше нету. Поехал я домой. Жерлицы оставляю еще на ночь. Завтра с утра посмотрим. Ничего не будет, сразу буду снимать. Если что-то будет, так еще немножко постоят. Но завтра в любом случае буду снимать. Ну ладно, всем до завтра. Всем доброе утро. Приехал я на карьер проверять жерлицы. Ну вот вижу одну сработку. Причем вчера утром она же сработала. Так же было. Вчера была холостая. Сегодня морозик хороший. Ветер холодный. Не знаю, как камера себя поведет. Ну, попробую. Может, получится поснимать. Ладно, собираюсь и иду проверять. Ну что, размотка полная. Ладно, будем смотреть. Что-то слабина у лески. Не знаю, есть там кто, нет. О, улочки подзамерзли. Как бы за пешней не пришлось идти. Да, наверное, придется идти за пешней. Ладно, сейчас схожу. Ну что, раздолбил. Лед-то хорошо промерз. Ну, похоже, сидит кто-то. Ну, не крупная. О! Ну, заходи, заходи, заходи. О, не, хорошенькая. На килошку. Сейчас буду рядом пересверливать лунки и переставлять. Ладно. Ну что, ребят, расставил жерлицы по новой. Лунки все замерзшие были. Ну, не сильно, но все равно переставил рядышком. Одну вообще переставил в другое место. Морозик-то давит. 18 градусов, да еще и ветер. Так-то вроде сам вспотел, пока переставлял. А, блин, моська мерзнет. Ну что, ребят, 2 часа ни одной поклевки. Буду я, наверное, собираться. Завтра на работу. Ладно, пошел я потихоньку собирать жерлицы. Если что-то будет интересное, будет поклевка, включусь. Ну а так, всем пока и до следующих рыбалок.